Отремонтированная кровля, современные окна, обновленный фасад. Снаружи здание бывшего Дома культуры «Радуга» преобразилось еще до Нового года. С наступлением весны рабочим останется лишь докрасить фасад. Совершенно иначе выглядит здание изнутри. Здесь у подрядной организации работы непочатый край. Завозим материалы. Буквально день-два, как говорится, бригады встают на внутреннюю отделку. Соответственно, у нас сейчас будут появляться внутренние перегородки, будут отделываться стены, подшиваться потолки. Для того, чтобы переоборудовать здание из Дома культуры в информационно-библиотечный центр, рабочим приходится полностью демонтировать прежние конструкции. Нетронутыми останутся лишь несущие стены. Информационно-библиотечный центр станет абсолютно новым учреждением в Рыбинске. В отремонтированное здание переедут сразу 5 городских библиотек. Переедет центральная городская библиотека Энгельса с проспекта Ленина. Переедет туда детская библиотека с проспекта Революции. С Малиновского переедет библиотека, 40 лет Победы. Это вот как раз микрорайон, в котором находится «Радуга», то есть там достаточно будет этого помещения. Часть помещений будет также переоборудована для работы с людьми с ограниченными возможностями. Для этого внутри здания появится лифт, а снаружи – пандусы. Ремонт здания бывшего Дома культуры проводится за счет средств городского и областного бюджетов. В общей сложности на восстановление «Радуги» будет потрачено более 120 миллионов рублей. По планам администрации, первых посетителей информационно-библиотечный центр должен принять уже 1 сентября.